новой крупной станции метрополитена, электродепо, мощным современным объектом, комфортным. В первую очередь сдаем сегодня, но и до конца года будет вторая очередь и будет сдан. Это, конечно, обеспечит комфортное и надежное обслуживание всей новой Некрасовской ветки метрополитена. Как условия посмотрели, начали вы работать, да? Сергей Семенович, начальник электродепо, Карманов Андрей. Работаем с понедельника, в графике 10 пар поездов обеспечены. 27 числа в полном объеме работаем. И сегодняшний день все то, что в плане первого этапа, все принято в эксплуатацию и готово к работе. Здравствуйте. Что, дорогие друзья, начинается сбываться мечта, когда в Некрасовку приходит метро. Сказать, что мы совсем победили эту проблему нельзя, но сегодня такой крупный большой этап. Мы запускаем первые 4 станции новой ветки метро. Первый этап. Но это не означает, что остальные 6 станций, которые предстоит построить на этой ветке, нам с нуля строить. Они строятся полным ходом. И я надеюсь, что меньше года осталось до того момента, когда мы запустим ветку целиком. Если сегодня это касается 2-3 районов, то когда мы запустим целиком эту ветку, это будет касаться 800 тысяч человек, проживающих во многих районах Москвы и Подмосковья. Серьезной разгрузки ветки, которые пересекает Некрасовская ветка, Таганско-Краснопресненская линия, которая сегодня крайне перегружена. Так что это такое комплексное решение огромного направления, которое проживает большое количество людей. И, конечно, это разгрузка автомобильных дорог. Но для жителей Некрасовки, Косиново-Томского, это вообще такая другая жизнь, намного ближе к Москве. Ощущение, что это расстояние просто исчезло. Мы постарались сделать это не просто какими-то вот такими серенькими станциями, а просто как дворцы, реально как дворцы. Постарались сделать благоустройство вокруг этих станций. Еще будем работать в радиусе 1200 метров от станции. До конца этого года сделаем еще больше комплексного благоустройства, комфорта для жителей. Сегодня же запустили электродепо, в котором будет работать около 500 человек. И вокруг электродепо будет строиться большой технопарк с созданием современных рабочих мест. ЛЭПы, которые вы видите здесь, они уйдут под землю. И постепенно этот район не просто будет спальным районом Москвы, но такой районом комплексной застройки. Это очень важно, чтобы здесь появлялись рабочие места, спортивные центры, торговые объекты, объекты социальные, школы, больницы, детские сады, чем мы и активно занимаемся. Хотел поблагодарить работников метро, которые принимали участие в пуске и с сегодняшнего дня будут эксплуатировать эту ветку. Метростроителей, которые прошли тяжелейший путь в Некрасовку. Линия была крайне тяжелая в строительстве, насыщенные грунты, много препятствий, много проблем, но они прошли через все это и сегодня закончили эту часть работы. Так что поздравляю всех, поздравляю москвичей с большим событием. Можно сказать, что с праздником. Спасибо, друзья. За вклад в строительство и ввод в эксплуатацию участка Некрасовской линии Московского метрополитена от станции Некрасовка до станции Косино указом мэра Москвы почетное звание «Почетный работник транспорта и связи города Москвы» присвоено Козлову Сергею Васильевичу, машинисту электропоезда Московского метрополитена. Крючкову Антону Вячеславовичу, первому заместителю начальника службы электроснабжения Московского метрополитена.
Шибаеву Георгию Александровичу, мастеру мотодепо Московского метрополитена. Распоряжением мэра Москвы благодарность мэра Москвы объявлена Валееву Муниру Минитулловичу, плотнику общества с ограниченной ответственностью МИП-строй номер 1. Лущаенко Ларисе Валентиновне, старшему билетному кассиру Московского метрополитена. Малееву Сергею Николаевичу, сменному инженеру общества с ограниченной ответственностью МИП-строй номер 1. Саландаеву Александру Васильевичу, плотнику общества с ограниченной ответственностью МИП-строй номер 1. Федяеву Вадиму Эдуардовичу, электрогазосварщику общества с ограниченной ответственностью МИП-строй номер 1. Ятманову Сергею Николаевичу, монтажнику по монтажу стальных и железобетонных конструкций общества с ограниченной ответственностью МИП-строй номер 1. Хорошая работа. Добрый день. Добрый день. Здравствуйте. Как станция в рабочем состоянии? Да, станция в рабочем состоянии. Современно работает теплооборудование современно. Чистенькая и яркая, очень нравится. Красивая станция. Да. Привет. И главное, нужная. Ладно, здесь будет транспортный узел большой, пересадка большая, так что она будет развиваться. Первый этап это развитие этой станции, и придет большое будущее. Да, здесь очень много, я смотрела по интернету. И планы хорошие и нужные. Сейчас правда, может, Спокойно разговариваем. может, как приехали сюда, вот, если Самая лучшая плита, которая есть в нашей стране. Москва. для вас спасибо. Да, огромное спасибо. Мы долго ждали. Сюда на эту сторону, кстати, не хватит. Я уехал, он не даже не держался. Там же Держаться все равно надо. Торможение может оказаться в начале поезда. Но в целом поезд идет очень мягко, если говорить. Подвеска совсем другая, удобная. Более энергоэффективная, более мягкая, совсем другая конструкция. Любое поколение поездов в течение нескольких лет мы активно меняем на всех других Значит, мы не зря ждали. Нет, а как долго-долго, да? это лучший подарок, может быть. Вообще. Ну, самый лучший подарок в этом развязке. точно частью, считать частью. Огромное количество времени вот это. Сейчас, конечно, не совсем комфортно первый этап пересадка на Таганскую ветку. Около года, и мы выйдем уже на комфортную. Дальше надо будет стыковаться с большим кольцом Москвы. А уже сейчас выходят вот эти первые станции, они выйдут в БКЛ. И дальше по БКЛ, дальше уже будет идти 3 станции, БКЛ и потом надо будет пересаживаться на БКЛ, отдельная пересадка будет, и большое кольцо Москвы. Ждем в течение до 22 года, я думаю, максимум 23-го. На всех участках. Сегодня нет, гигантское сооружение, гигантское. Этой бы ветки не было, если бы БКЛ не начали строить, почему и даже не планировалось. Пристыковывать некуда Левского. Через 5 минут придет первый поезд.
Долго ждали. Спасибо за терпение. Ветка очень сложная. Трудно метрополитеновцам досталось метростроиться. Первый этап прошли. Первый этап. Второй этап в течение этого года тоже будет закончен. Полноценная ветка решит и проблемы вашего района, и других районов Москвы. Казино Ухтомское стало ближе к Москве. Поздравляю вас!